Якщо можна, лаконічно, які питання є лаконічні? Так, є, я попросив обов'язку, коли на російській мові, з вашого дозволу. Розбити на две части. А, Первое, відповідати на всі питання на, на, на все вопросы, которые были. Я хотел бы начать с конца. Я очень благодарен Володе и самой за очень содержательную дискуссию, в которой, слава Богу, мы пришли. Ну, первое по поводу э, выбросов СО2. Э, давайте, ну, вообще вопрос такой самодискационный само, на самом-то деле, но ну, теперь скажем по поводу количества выпилок. Вы прекрасно понимаете, что когда мы говорим про торт, мы говорим не только о углеродных составляющих, которые являются в торте, к 44%, а еще порядка 15% процентов составляющей, которые являются и в, в том числе. То есть если мы говорим про аналитическую позицию, я никак не могу понять, когда как СН4 плюс а плюс О2, и по в итоге получится СО2 плюс h 2 o может быть меньше, чем в ТОРФе. Если у вас здесь помимо углерода есть еще и летучие составляющие. Это просто дискуссионный, и он требует серьезного, серьезного серьезной дискуссионной я позиции. Володь, я просто да, за, за, извините, закончу просто момент. Поэтому это самый простой на самом деле вопрос, но на самом деле самый сложный, потому что когда мы говорим про выкиды CO2, и когда я говорю, ребята, кто-нибудь делал вообще серьезные металлургические измерения по выкиду в газе или само здесь, ни у кого таких цифр нет. Цифры спорные, никто толком, даже я вам скажу, в институте угольных технологий, когда началась такая дискуссия, никто ответить не может со всеми утекающими последствиями. Поэтому я бы сказал бы так, что СО2 это правильно, но понимание толком даже у научных, даже в научных кругах дискуссионная позиция. Я объяснил свою свою позицию. Чи недоцільно було б зробити лабораторію незалежну лабораторію, яка б це все моніторила? Я обясню. Пане, там, я тільки СО2 вибачте, а там крім СО2... Я перепрошую. Давайте ну, ми, ми цілу домовилися цілу. з вами, так. що ми даємо можливість пану Олегу відповісти на закиди, які були на його адресу. А після того плюс вода, і все після того ми будемо говорити, дискутувати по цих питаннях зараз. Пан Олег має право на відповідь. найти законы, какие будут. Вот, то есть мы говорим о серьезной, вопросе, который говорит о том, что хроматуров в Украине аж целых две штуки а используется не только на больших энергетических установках. Не, не, не само, стоит он столько денег, что поставить его сюда просто никто не поставит. Но я правильно сказала Галина, что эти данные есть, в том числе, само в том числе и у самоканадцев, и у москвичей. Есть четкие данные по выбросам СО2 в энергетических установках, потому что на маленьких никто не мерет, Это очевидно. Теперь пошли по всему остальному. Бензопиренка. Значит, да, датоматику, да, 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 теперь, теперь сама вопросы, связанные с тяжелыми углеродными соединениями. Значит, сама идея этого котла – это температура в топке порядка 900 градусов. Вот, если вы специалист, то вы наверняка знаете, что все органические сполоки, все, при 800 градусах они распадаются на С, само, э, кислород, на СО2, и э, само... углерод распадается даже такие длинные молекулярные связи, как ch 6 с 2 с 2 с 10 с 2 с 20 Я могу вам дать таблицу, где четко расписано, при каких температурах все органически длинные соединения распадаются. И если мы говорим дискуссию с 2 с 2 предоставить. 2 вы сказали на вас да, Поэтому мы говорим про тяжелые органические строки, мы не ведем. Мы начинаем переходить к саморазделу, который связаны с побоиванием, действительно, которые имеет место. Это самосера, это самозод. СМО, ну, это СО2, в как не дожжет. СО дожигается у вас? Да, э да, да, значит, я объясню. Да, значит, у нас, значит, наш котел состоит, это котел удлиненного горения, в котором альфа, значит, то есть коэффициент избытка воздуха подается плавно, именно для того, чтобы СМО не, делать локальных типа напряженности, и на выходе есть специальная зона дожига а у нас, так для, для, цифр, в нашем котле это подтверждают все. И самозамеры, и наши, и независимые лаборатории. Выход ЦО порядка 50-100 ppm на метр кубический. Это при, при, приблизительно так для пресса это уровень сжигания газовых котлов. Не твердотопливный, потому что твердотопленный всегда сложнее, всегда больше выброса, чем на газовом, это очевидно. Теперь пошли по-серьезно с полуком. Мы говорим про серу. Сера действительно в некоторых, в некоторых торфяниках имеет большое значение. Но в энергетических торфяниках, которые, на которых есть лицензия, сера не может быть больше полупроцента. Не может. Полпроцента. Просто максимума. Теперь мы говорим про сполуки, про выбросы сполук. Понимаем прекрасно, что любая сера при температуре 300 градусов будет окисляться в СО2 и СО3. Ну, мы говорим серьезно. Но значит, при расчете, могу вам показать методики расчета самого котла. Все основные оксиды, в том числе и СО2, и СО3, в том числе и NO и NOX, вы выброс в атмосферы от свободных, которые находятся, порядка 30%. То бишь, мы говорим о чем? О том, что практически 70% связываются прямо, прямо мы прямо, прямо, правильно говорим, в качестве сульфитов, основное сама, мы говорим, это гипс, ну на выходе гипс, сульфаты. сульфиты, сульфаты, сульфаты, сульфаты. сульфаты извините, сульфаты. Сульфаты. сульфаты, да. То есть мы говорим калий СО4, мы говорим кальций СО4, мы можем этот ряд допол дополнять и дальше раздвигать. То есть всего лишь 30% упадет в атмосферу. Теперь если мы приведем, я могу вам СМ, сделать выкладку, хоть прямо сейчас, вы увидите, что мы находимся намного СМ, меньше, чем допустимые ПДК. То есть если мы говорим серьезно, профессионально, то давайте делать расчеты, не, не, не заключения какие-то, мы просто берем сейчас бумагу, говорим сколько у нас содержания серы, ну мы же, мы же это, это легко делаем, знаем сколько серы мы добавляем, знаем сколько кислорода добавляем и получаем количество килограмм, которое мы выбрасываем. Знаем, что больше 30% дымовыми газами не уносится. Это в чем и плюс, и минус твердого топлива. То, что мы запускаем, а мы знаем, что в торфе у нас огромное количество кальция и кальция. И кальция, и само, и правильно скажем и железо, и, ну, и меньше, и алюминия и, и кальций, и, э, само, и само. Не, ну это и, и, и там доли самосреды. Мы говорим о основном, мы можем ей показать вам основные содержания. Это кальций и с... Ну, как бы, от этого, железо, алюминий, то есть... свинец я вам покажу здесь да, на самой а, Все, мы идем предметно по каждой позиции. А, теперь мы говорим про вот эти самореакции. То есть мы говорим о том, что э, мы получаем серу в виде основного самоэлемента, это сульфаты, которые по большому счету, почему эту пыль, эту пыль, залу, мы, саморе, если бы ее был бы в этом году объем большой, ее бы у нас бы просто под металл ходили бы. Потому что энергосамаргрессы такие, как, которые делают сумиши, цементные заводы, им этот, это содержание мелкое, пережженное, содержание содержанием большого сульфата, это просто идеальная идеальная составляющая. Просто они не будут возиться там за 3-4 тонн. Вот в чем вопрос. Когда у нас, когда бы все работало положено, именно по объему, то я скажу так, что говорю, здесь бы приезжали люди бы и сметали бы это все, если еще и самосовочками. Поэтому именно самопродукт золы в данном случае, он очень и очень по СМП востребован нашими заводами. Теперь по поводу снижения других элементов. Есть какие-то, ну, даже два масла по поводу радиационной составляющей. Я сам просто работал в лаборатории научной само... Само... при институте исследований, старший, старший научный сотрудник отдела холодной плазмы. Поэтому про радиацию могу рассказать вам все. Значит, безусловно, одна из качественных характеристик любого торфяника – это первая печать о том, что он не имеет заражения. Мы прекрасно понимаем, что вся радиация, которая попадает в торфяник – это дожди, это ветра, это то есть то, что приносится с... Мы прекрасно понимаем, что Дернополь не относится к радиационно заряженной самозоне. Если бы мы говорили про Житомир, если бы мы говорили там про Киевскую, Север Киевскую область, я бы вас понял. бы. Но здесь этот вопрос даже, по-моему, смешон. Если мы переведем это в реальные цифры, и мы говорим и про состояние тяжелых элементов, и состояние э, самогама, активности и бета-активности, ну это ну, просто, ну, мы говорим просто смешные цифры, это просто, ну, это даже не стоит ну, серьезной дискуссии. Про сама... Сейчас я вам скажу, у нас есть контракты, мы договорились, я вам все покажу. Я прошу, нам у вас есть То я прошу вас сейчас коротенько, лаконично привести назад. Да, хорошо, А потом мы будем говорить Теперь мы просто говорим про каждый элемент. Теперь мы говорим про выкиды самопыли. Одна из самых главных составляющих, значит, именно с точки зрения вредности котла, я вам скажу так, что в вот Германии на самом-то деле и по НО, и по ЦО, и по остальным элементам, они вообще к ним не относятся. Они вообще будут, даже некоторые элементы даже по ДК не пишут. Они, из них одна из самых главных характеристик – это выбросы пыли. И действительно, это очень важный параметр. В наших котлах используется так называемый саморукавный фильтр с импульсом регенерации. Все сертификаты, все замеры, и независимые, и зависимые, хотите, можем перепроверять, перепроверять, мы влезаем в цифру 50 мг на метр кубический. Если переводить цифры в цифры, это означает только что, что мы, у нас норма 150 мг, а в Европе 50, мы попадаем в европейские нормы выброса пыли. Все остальное это инсинуация. Да, рукавный фильтр есть только один, один ограничивающий момент. Он может со временем самопорваться. Поэтому его нужно постоянно контролировать. Да, это факт. Более того, у нас на фирме есть сертифицированные полимеры. Мы одна из немногих организаций в Украине, которая имеет это оборудование. Дорогущее, очень дорогущее. То есть перед тем, как мы этот вопрос сделаем, мы этот вопрос и исследуем. Если вас это интересует, могу показать сами приборы, паспорта, сертификаты и прочее. То есть для того, чтобы снять эти моменты, мы предлагаем общественности в этом плане. Это только одно, что мы будем постоянно делать эти замеры и онлайн, сама на сайте будем это дело показывать. То есть не просто говорим, что есть пыль или нет пыли, а конкретное значение сертифицированным прибором, чтобы снять, опять же, все, все вопросы, связанные с этими выбросами. Фильтр устанавливается на всех котлонах. Да, да, без исключения. <свеч> сама, основная часть, сама, кстати, в отличие от многих котлов, которые используются в Состоянии на Украине, основная составляющая средней мощности котлов ⁇ это так называемые мультициклоны. Если мы скажем, скажем, сама, вероятность лови, сама, вероятность при которой пыль будет осаждаться, то у фильтра 99,6, у мультициклона 96. То есть мы говорим на... Мы, практически в разы чище, чем мультициклоны. Да, почему фильтр не используется? Потому что он более дорогой. Он более дорогой в эксплуатации, он более дорогой не в эксплуатации, более дорогой в производстве, он, он, более габаритный, он более сложный, он более... Само, в любой или любую можем, либо. любую, любую. Чтобы само, чтобы, просто а вся проблема, в чем? Володь, вся проблема только в одном. Вы не найдете ни одну лабораторию, которая был бы полимер, потому что это очень дорогое устройство. Поэтому мы можем дать свой сертифицированный для того, чтобы независимые ребята проверяли пыль. Нет вопросов. А почти спит для другого про Теперь давайте по вашим вопросам будем предметно, чтобы самоснять эту уже напряженность. Ну, первое. Когда, когда нам говорили о том, что мы неправильно выбрали название, или, или мы неправильно категорию сделали, все очень просто. Во-первых, название определяем не мы, а заказчик. Заказчик у нас был теплокоммунэнерго оно определяет название проекта. Мы как проектанты просто берем название, которое они утвердили, и берем свои проекты. Дальше. Если бы была бы ошибка в этих бы названиях, то экспертиза проекта бы его, его сама не прошла бы, а она прошла. Когда нам начинают делать закиды о том, что это котельная имеет пятую категорию, у нас есть, если мы не просто слова, мы этого не, не были обязаны делать. Но сама ТЭПа Коммунэнерго сделала экспертизу даже того, что это категория третьей категории. И ничего не имеет сама связано с пятой категорией. Дальше, по поводу экологических проектов. У нас... Будивных показываем самую, вместо будивных мы показываем тобой МОФТы, все мы с будивных в МОФТах. А где у садочки, живые ваша труба? Смотрим. Не Значит, так. вот, посмотрите. Значит, есть, у меня есть даже копия официальная вместо будивных в МОФТах Есть да. вся картина. Посмотрите, ситуативный план. Чтобы не было дальше, дальше больше разговоров. Правильно. Да, 2 -2. Правильно. Он снят на уровне того, что он должен За быть. За икерик цикла. Я не самая, ну, будем... Ну, я вам скажу, так же. А департамент, я что бы типа там. Вы как вы думаете, мы эти цифры, мы объяснил. Да Денис, будь ласка, я вас прошу. Давайте забудем. Значит, дальше. Я хотів би уточнити, це все справа замовника. Гензамовником і генпідрядником, і він наймав проїзд. Якщо, якщо дозволите, та, пан, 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 я, я відповідаю, питання не треба тобі на ці питання. Пане Андрій, пане Андрій, пане Юрій, давайте ми. Я можливо... хочу його повернути до дискусії, які він розуміється. Давайте ми Пане Олег, Олег Володимирович, це все наше. Про вологість можна розказати? Чесно, тепер говорю про поводу екології. Смотрите, у нас є один експертний звіт. Дальше. То, что говорят, что у нас нету по экологии, есть. У нас есть и расчеты ВНС, который не просто нами рассчитан, а который прошел экспертизу об ВНС. Он есть. Мы его сейчас его дадим для того, чтобы все это дело видели. Кто проводит экспертизу? Экспертизу про сам Даже Держит инвестиционную экспертизу это государственное предприятие. Вы не проводили экспертизу вашего проекта, так? И проекту и оба. И, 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 и понятно, что. Проєкти документації, і помімо всі про у нас є ми. Пане, ми мушу тут уточнити розставити дежурналістів трошки на Ось, пане Едуард, я буду говорити, ви мене поправите, або ви скажіть. Тобто процедура. Тобто, ми маємо два етапи експертизи. Спочатку проводиться експертиза проєктної документації, тобто тих технологічних процесів, того технологічного обладнання, яке планується монтувати на даному об'єкті. Я правий чи не правий? Після того... Це перша експертиза. Це один блок проблем, який, власне кажучи, пані Юлія висвітлювала. Тому що ми тут зіткнулися з якою проблемою, коли я аналізував. що рівень небезпеки об'єктів, які планувалися до будівництва, були оцінені по якій категорії там. По третій чи по... По, по, третій, третій. По, по третій, і у нас не є Стоп, стоп, почекайте. На на не третя, а не. Сама... І по третій є не просто е, а є не... висновок, що ти і є собі... пітего. Я давайте я дежурніся. Тобто Ви виступили на рахунок того, чи відноситься цей об'єкт до цієї категорії. По е, є дві групи документів: це ДБН з одного боку, які регламентують, і є. Документи 808-ма постанова Камбіна це регулює за екологічними ознаками. Те, що стосується порівняння будівельних норм і правил, там беруться одні критерії за основу, в тому числі що екологічні, так, щодо небезпеки об'єкту. А щодо екологічної безпеки, там є своя група інших критерій. Так от, по 808-й постанові, по екологічній, всі котлові агрегати потужністю більше 200 кВт, експертиза проводиться на рівні міністерства. Правильно чи ні? Проводиться не можу бути проводитися любими підрозділами. Под, але подача, подача документів проводиться в міністерство, а в міністерство приймає ще чи ні. Я поправкою подача е документів проводиться організація, яка має право робити цю екологічну експертизу. Тобто, ви І, маєте то, може право. бути підрозділи Мімпрода. Ми екологічне експерти не маємо. Тобто Куди буде управління екологією Вони мали право ні, від міністерства. Є їхні спеціальні підрозділи, їх є багато. Ага. Оце, і вони мають право проводити цю екологічну експертизу. До вас приносяться їхні висновки, які ви берете зараз. До зло, нас так? не приносяться ці, екології, е, ці, навики, ці навики. висновки має мати суб'єкт господарювання. Коли ми приходимо на перевірку, ми читаємо цей висновок, дивимося, чи він відповідає проєктну документацію, робимо е, своє резюме. Нормально чи не нормально. Це ми по проєктній документації, так? Тепар... Тепар... Це повністю суперечка закону про екологічну експертизу. Почитайте 13-ту статтю, написано в законі чітко, Чітка. За проектної документації проводиться згідно статті 31 закону про містобудівну діяльність. А там все відносино до компетенції, це зовсім інші. А там все відносено до компетенції Українверт експертизи. І ми про проєктну документацію говоримо, не про об'єкт. Микспертизу наших підприємств. Другий етап експертизи, пане, будь ласка, це ще, яке стосується після, після монтажу. Ні, після монтажу Тому, ми постійно дискутуємо з Тернопіль міста. У своя думка. У нас своя думка, але у нас така думка одинакова із управлінням екології та природних ресурсів Тернопільської області. И... І ми стоїмо на тому, що дане суб'єктнування мав мати висновок державної екологічної експертизи по проекту на даний час. Те, що показують, не ті просто висновок експертизи по проекту будівництва. Це є це, це, це різні питання сам висновок, якщо і говор, і говорили, і показували, і подивилися, куди подивитися на сайті Мінприроди є. Висновки екологічної експертизи, які повністю від початку до кінця технологічного процесу розказують, дають оцінку. Тим впливом на природне середовища і, і наскільки вони шкідливі в певній території для певного виду палива, для певного виробництва. О, і там його робить і, спеціаліст, який потім за це відповідає. Даний висновок, щоб вони отримали, знову ж таки, громадськість може знову ж не погоджуватися, має право оскаржити. І тоді вже в судовому порядку є група спеціалістів збирається, вирішують питання, хто прав, хто він. Тепер відносно після того, як об'єкт вводиться в експлуатацію, відбувається пусконалагоджувальні роботи. Так? Проводяться інструментальні заміри. Ні так, ні так. Як? Давайте ми розберемо а, цю ситуацію. Я, ми отримали, ми ми значить є самопорядок правила, для того, щоб отримати так називаний початок саморозрішення на початок пусконалогічних mm. робіт. Тобто у нас є на кожну категорію, яка саме. Дальше проводятся так называемые пусконалодочные работы. После этого, когда пусконалодочные работы завершены, подается значит, о том, что мы будем эксплуататься. И вот тут появляется так называемое, то, что мы сейчас обсуждаем, именно эта коллизия. Дело в том, что все замеры и все прочее можно сделать только после того, как ты ввел котельную эксплуатацию. То есть, значит, что происходило после этого? Как только мы ввели самокотельную эксплуатацию, мы заключили самодоговор с независимой экспертизной лабораторией, которая, по большому счету, сделала с каждой котельной сделала замеры. И после этого начали как положено, мы сделали экспертизу ВНС и э, так положено, отпечатали в газете. То есть все есть, все, если будет интересно, по, по всем позициям, э, все, все напечатанные в газете. После этого все жалобы, которые были, сама само, самосправка о том, что жалоб там, если есть, то они разбираются, вот справка справку о том, что дальше продолжается. Э, сейчас на самом-то деле, на самом-то деле, чтобы общественность понимала, в чем идет вопрос, идет вопрос о том, что нас... Э, нас потребовали, чтобы мы сделали замеру, за по большому счету, шу шуму и э, по распределению непосредственно это морщевым, там с трубой, по-моему, не ошибаюсь, рассеивание. Да? А теперь по поводу рассеивания. Опять же, то, что говорит пани сама Юля, она не соответствует действительности. Все трубы, все без исключения, даже там, где у нас были, мы прошли по Купчинского, все трубы выше домов, Все. 20 -20. Значит, 20 метров было, значит, мы, мы прошли НС. мы добавили еще 12 метров трубы. И у нас везде, у нас нету труб меньше, чем 34 метра. Мы с Монокиевской, это самоизменение проекта, который нас попросили. Это то, что будет монтаж. Но это все урок. Ну, зробили ж зробили. Тобто ну, дивіться, Ми ви не спочатку не. говорите про 20 метрів, а коли вже зроблено підвищення, ви зразу Робочий. забуваєте про те, що підвищення. Робочий проєкт ВНС був розчет на 22 робочих метра. После того, как общественность попросила о том, что, чтобы не было инсинуации по поводу рассеивания, хотя я взял с собой и эту методичку, как делается, единственная методика, которая не только у нас, а еще и в Европе используется по поводу... это я поясню. Это суперечка шла между проектантом и замовником теплоэнерго. Мы уже тричьи переробляли все проекты, тричьи проходили Державної інвестиційної експертизи згідно закону про і містобудівну діяльність. Тричі брали містобудівні умови і обмеження, тричі, тричі починали будівництво, офіційно давали декларацію на початок, тричі закінчували. І от на, на сьогоднішній день у нас вже третя декларація на проведення будівельних робіт по Івана Франка і по. Київський, на Лемківській ми вже виводили з експлуатації, брали нову експертизу, змінювали проєкт, брали нову документацію, мали зауваження від по міцностій конструкції, знову переробляли проєкт, знову робили експертизу. І це в нас відбувається по всіх котельнях, по всіх теплотрасах, по всіх насосах, тому що ніхто не може не помилятися. От відповідь пані Юлія, я розумію, да, ми там зробили помилку. Ми хоч не назвали проєкт технічного прикрашення, проєктант наш гіб заперечив, його підтримала інвестиційна експертиза, треба назвати реконструкцію. Але ми недооцінили, що треба взяти нові містобудівні умови обмеження. Нам це зауважили, ми свою декларацію відкликали, переробили проєкт, провели другу експертизу. Поміняли висоту рубу по знову відкликали декларацію, переробили проєкт, робили третю експертизу. Що я хочу сказати? Наше підприємство. Нічого не приховують і нічого не робить супереч законодавства. У нас є зараз суперечки, Михайловича, то рідкі суперечки, ми, як правило, немає Ді, да, вибухи, да, у, у нас по газу не менше проблеми з викидами, ніж по е, інших палива. І перевірка інспекції це регулярна. Але висота газової труби наскільки велика? В Тернополі, почуйте, волості 96-98%. Юля, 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 я ще правдово скажу і все. Е Всі ласка, висоти газових труб розраховуються проєктантам, є певні фахівці і то підвищення, яке ми робили на третьому етапі, пов'язано тільки з тим, що нам зробили зуваження, що вони нижчі, ніж будинки існуючі, а не з ямами димовими. Такого поняття нема. В проєктуванні аналізі екологічних і А реконструкція не, не спіші, не спішіть. Ми підняли зв'язку з тим, що дійсно можливо це несе якийсь там соціальний вплив, що та димова труба нижчі. Хоча в нас є газові котельні, які на рівні п'ятиповерхового пительні на рівні третього поверху знаходяться димові чули. І що дуже 70-х років. Тут тут Пане Андрій, я і попрошу... останнє я хочу сказати: ми нічого не приховуємо. Ми ну, нібито всі наші документи домовленості, договори, викладені в інтернеті публічно, Все можна подивитися на підприємстві. Та ми робили помилки. Ми і по всіх інших об'єктах об робимо помилки. Добре. Переробляємо проектну документацію, беремо, виправляємо. Пане покарає. Я перепрошую, давайте ми